Россия не захотела пойти на референдум. Она, извините, похерила этот договор. Нашего батьку все время обижаете. Что он не делает, вам все не нравится. Мамку, батьку, это о чем речь? Видимо, от белоруса СМС. Ну, что ж он такое делает? Я не знаю. По-моему, не делает ничего. Если речь идет о Александре Григорьевиче Лукашенко, то что значит обижаете? В политике действуют другие категории. Категории интересов. Должен сказать, что мы с огромным уважением относимся к белорусскому народу. И все, что делается Россией на протяжении десятилетий для поддержки экономики, социальной сферы Беларуси, делается в интересах белорусского народа. А делается немало. Но я напомню вам, эти цифры, конечно, может кто угодно оспаривать, но поверьте мне, что они объективный характер носят. Не буду говорить о прошлом, хотя понятно, что получая энергоносители из России по бросовым ценам, без всякого этого преувеличения, можно сказать, мы субсидировали экономику очень многих стран республик бывшего Советского Союза, ну, в том числе и Беларуси, на миллиарды долларов. Миллиарды. Это без преувеличения. Вот что сейчас, о чем мы сейчас договорились. Мы договорились о том, что мы поставим в Белоруссию в течение года следующего 21 миллион тонн нефти сырой. Беспошлинно. Это будет стоить нашему бюджету, мы недополучим 5 миллиардов, примерно 300 миллионов долларов. Мы договорились, правда, о том, что все, что будет выработано из этой нефти в виде нефтепродуктов, нам белорусская сторона вернет 100% в наш бюджет. Потому что в основном нефтепереработка в Беларуси работает почти исключительно на экспорт, на нашем сырье. Отсюда мы вычтем примерно 3 миллиарда, и получится 2-300. Мы недополучим. Но мы газ в Беларуси поставляем беспошлинно. Это значит, что наш бюджет недополучит еще 3 миллиарда долларов. Кроме этого, мы согласились вынести за скобки 1 700 000 тонн нефти, которую добывает сама Белоруссия. И с этого вообще ничего не брать. Казалось бы, это справедливо. Это только на первый взгляд. Потому что вывозные и таможенные пошлины на нефть сырую в несколько раз больше, чем вывозные и таможенные пошлины на нефтепродукты. Это ясно, что все, что они произведут, они вывезут за границу, получат доходы в бюджет, а необходимые ресурсы для внутреннего потребления заместят нашей нефтью. Мы идем на это сознательно, с целью поддержки белорусской экономики. Если мы возьмем сельское хозяйство, то я, как никто другой, знаю, как чувствительно относятся наши сельхозпроизводители к поступлению на наш рынок товаров по импорту, в том числе и из Белоруссии. Ну, допустим, сахара. Что происходило в последние годы? Да, наши друзья и коллеги вырабатывают сахар из свеклы. Но они все, что вырабатывают, на наш рынок направляют в основном. Тростниковый завозят и продают у себя. 90% мясопродукции, произведенной в Беларуси, идет на российский рынок. 80-70 примерно по другим видам сельхозпродукции. И так почти по каждому направлению, включая и машиностроение. Ну, там меньше, где-то процентов 40 идет на наш рынок. И автотехники. Поэтому говорить о том, что Россия ведет себя некорректно, вот такая постановка вопроса не имеет под собой никаких оснований. И я хотел бы вот что сказать в завершение, отвечая на этот вопрос. Как бы у нас ни складывались отношения с белорусским руководством, а там искрит время от времени, но я, например, я лично никогда не позволял себе никаких выпадов в адрес белорусского руководства. Но как бы там ни искрило, надо
сказать, и сказать об этом честно. Все-таки белорусское руководство взяло ясный, твердый курс на интеграцию в сфере экономики с Россией. Какое у вас отношение к Лукашенко? Вы знаете, первое время были симпатии. Я приезжал, с ним встречался. Он мне откровенно сказал, ну, как даже по мне Володя даже назвал, или Владимир Вольфович, даже не помню. Он говорит, я не понимаю, вас не понимаю. Что вы хотите? Если СССР, давайте скажите, я буду работать в направлении того, что мы воссоздаем СССР. Если как Евросоюз, давайте так. Если входить в состав России, хорошо, но скажите. То есть в этом смысле он, может быть, прав. Мы никогда ему не говорили, конечная цель наших братских, союзных отношений, неважно каких. Вот это его немножко раздражало, может быть. Но, с другой стороны, я в одном считаю его неправ. Во-первых, демократия. Я иду по Минску, все хорошо, чисто, магазины, цены, все отлично. Но я смотрю на ребят, грустные глаза. Я там не мог-то ему сказать, чтобы мне было неприятно. Я специально походил по городу. У ребят грустные глаза, у белорусов. Потому что демократия не та. Все-таки зажимают, страх. Там есть и убивают политических противников, пресса. Но самый еще фактор, который я уже узнал позже, буквально года 2 назад, что все его успехи – это помощь России. Каждый год почти 5 миллиардов долларов. То есть минимум 50 миллиардов мы ему просто подарили. И именно за братскую, как бы, за нашу дружбу, чтобы у него все было хорошо. Но это же так нельзя. Он хвалится тем, что мы ему, давайте нам дадут деньги такие же. 500 миллиардов, мы же в 10 раз больше, чем они, даже в 15. То есть нам тогда должны дать где-то 700 миллиардов долларов. Нам никто не дает. Все понял. Вот и все. В этом плане, конечно, я разочарован. О, Господи, помоги! Свет, свет озарил мою больную душу. Нет, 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 от меня ты отвернулась к бушу. Бред, бред, какой ты бред, я, как всегда, несу опять, но мне наплевать. Бог мой, Россия, я посмел тебя желать, Усю Беларусь тащу я на своем горбу. Тяжело, ну помоги, один я больше не могу. Нет, ну почему свалились разом беды все? Я знаю, это все мне за ОБСЕ. Наказанный, пусть ничего у батьки нету. За душой ни копеечки я душу Западу продам, чтоб быть с тобой. Все равно найду грошики. Сейчас запевка пройдет, и что ж жали с ней будет? Ну, гол, ты забила гол у мои ворота. Сон для меня закрыли всю Европу. Фол, мне за пробросы назначал не раз судья, но его уже нет в живых. А тут вдруг раз опять пробросили меня. Я хочу спасти тебя, Россия, да. Против суперменов себя сильный. Стой, стой, стой! Я всяким натом с евро грозно так скажу. Голодной мухой над котлетою жужжу. И днем, и ночью только ты передо мной. Не СССРу я молюсь тебе одной. Но почему не понимаешь слов моих? Соображали эту песню на троих. Перед тобой стою в трех лицах я един. Ты госпожа моя, а я твой господин. Возвращение блудного батьки. Ты смотри, мухой прилетел, как только котлета позвала. Ну все, сейчас опять начнется.
Ой, нашел Владимир Владимирович, родненький вы мой, я ж пока вас искал, столько всего натерпелся. Ха-ха-ха. Встаньте, встаньте, неудобно. Знаете, а вы прям выросли в моих глазах. Ладно, что вы хотели сказать? Я хотел сделать несколько резких изменений за мое высказывание в ваш адрес.